Ребята, привет еще раз. Вот я нахожусь на том месте, которое я оставил в прошлый раз. Я начал строить снежную берлогу или иглу, но, к сожалению, мне пришлось в прошлый раз уйти, поскольку я с собой взял 2 комплекта одежды, вспотел и переодел второй сразу же там, еще практически в том месте, где срезал бересту для разведения костра. Вот она, кстати, иглу. Мои вещи там. Вот, можно заглянуть внутрь, посмотреть, что там происходит. А там уже раскопано, ну так, скажем, прилично. Уже скоро можно будет, уже вмещусь скоро туда. Ну, еще копать и копать. Вот, костер в прошлый раз я так развести и не смог. За отсутствием опыта такого разведения костра зимой. Вот. В этот раз я за собой взял много бересты. Уже очень много бересты набрал. Вот она. Вот она, береста. Вот. Ее там достаточно много, я думаю, должно хватить. Вот. Хвороста прихватил с собой сухого. Вот. Ну, сейчас будем рыть. Теперь коротко расскажу о том, как я строил иглу или снежную берлогу. В первую очередь я скидал снег в одну кучу размером приблизительно 3 на 3 метра, притаптывая его ногами или прихлапывая лопаткой или ледянкой, как в моем случае. Все это нужно делать слой за слоем. Это очень важно, поскольку только в этом случае ваша снежная берлога будет достаточно прочной, чтобы можно было раскапывать в ней потом место для лежанки. После того, как я сформировал такую спрессованную кучу снега высотой приблизительно 1,5 метра, я начал выкапывать в ней как раз то самое место для лежанки. Честно говоря, я точно не знаю, где лучше его раскапывать, но я копал по длине. Далее я взял пакеты, можно из магнита или из пятерочки, доверху наполнил их снегом и заложил ими вход, при этом оставив небольшое отверстие для того, чтобы уходил углекислый газ, так сказать, вентиляция. Это очень важно, поскольку если этого отверстия не сделать, то можно просто задохнуться от скопившегося внутри углекислого газа. А вот так вот все это дело выглядит изнутри. Уже почти все. Почти в полный рост лежу здесь. Вот. Сначала я думал, что возможно мне эта игла будет не по размеру, коротковато. А потом оказалось то, что нет. Все в порядке. Так, ну что ж. Осталось сделать еще несколько таких важных вещей. Несколько важных приготовлений. Вот у меня тут есть пакеты. Специальные пакеты для снега. Мы их наполним снегом для того, чтобы заделать вход в нашу снежную берлогу, чтобы было внутри тепло. Это раз. Это потом. Первое, что мы сделаем, это разведем костер. Уже вот чувствуется то, что закат начинается постепенный. Скоро уже стемнеет, поэтому надо как можно быстрее все это дело сделать. Вот, ну что ж, приступаем к разведению костра. Чтобы развести костер зимой, необходимо, как я уже говорил, запастись берестой. Для этого требуется аккуратно срезать ее, стараясь не повредить при этом глубинные слои дерева. Потому что если их повредить, дерево может погибнуть. А теперь к вопросу о том, как развести костер с условием, что все веточки и дрова зимой промерзают изнутри. Чтобы они оттаяли и уж тем более разгорелись, требуется достаточно длительное воздействие на них неугасающего пламени. Вы спросите, а где взять это пламя, если с собой нет ни средства для розжига, ни газовой горелки? Ответ прост. Это береста. При правильном ее использовании она может дать непрерывное горение.
Для этого необходимо сложить друг на друга более или менее сухие ветки, а между ними разложить кусочки бересты и поджечь их. При этом береста, благодаря содержащемуся в ней дегтю, будет быстро воспламеняться, стойко гореть, но и быстро прогорать. Следует продолжать подкидывать бересту в одно и то же место в течение 5-7 минут, тем самым ветки прогреются, затем воспламенятся и костер постепенно разгорится. Ну что, кострище моя почти уже разгорелось. И я просто непомерно счастлив, конечно, этому факту, потому что долго не получалось развести костер. Вот. Сейчас пойду, думаю, за дровами схожу, поищу. В лесу сухих дров, на самом деле, в морозную погоду, не так уж и мало. Надо только поискать хорошенько. Конечно, надо сказать то, что костер. Сейчас. Ой, какая рожа черная, офигеть. Это, наверное, как раз от бересты. Вот. Надо сказать то, что в такую погоду костер это просто нечто спасительное, просто невероятное. Вот. Надо его, главное, поддерживать. Сейчас разогреюсь. А посмотрим. Я готовить, наверное, ничего кушать не буду особо. Вот. И потом спать. Вот такие дела. Ну вот, уже расположился практически. Блин, пипец, конечно, ноги что-то подмерзают. Так-то вроде тут теплее, чем на улице. А в целом, хрен его знает вообще. Я лег головой вот к выходу. Щель небольшая оставил, чтобы углекислый газ выходил. Вот уже готовлюсь ко сну, короче. Сейчас еще чаю выпью, наверное, горячего. Может, еще фасоль, кстати, попробую. Там фасоль у меня есть консервированная. Какой-то большой, очень. Ну что ж, утро доброе. Да, это, конечно, капец. Это была самая длинная ночь просто в моей жизни. Так долго рассвета я еще не ждал никогда. Сначала ты можешь укутаться там в спальник свой, там завернуться в куртку, и вроде тепло, но потом, становится так холодно. Но тем не менее, вот ночью обещали -8, кажется. Но здесь где-то, наверное, 0, может быть -1. Потому что нет такого жгучего холода. Но когда лежишь вот так вот, рано или поздно все равно становится очень холодно. Так все, короче, надо вставать и срочно разводить костер, покушать. И направлюсь в сторону вышки туда, наверное, чуть попозже. О! Нифига себе. Красота какая, да? Ох, черт подери. Вот так вот все завалило снегом. Все мое кострище. Я-то думал, у меня тут еще угольки тлеют. А вот хрен. Ладно. Вот уже рассвет, да? Скоро рассвет. Выхода нет. Не, выход есть. Ладно, сейчас будем костерчик оперативно разводить.